Стихотворение «Тувиночка-блондиночка, моя ты апельсиночка» посвящается всем тувинским красавицам, блондинкам. Тувиночка, блондиночка, моя ты апельсиночка, так называл тебя я, только лишь тебя. Ты как последняя на Енисе льдиночка, что уплывает вдаль и от меня. Ты жгешь, но жалить не умеешь, к тебе не подойти вовек. От откровения вселенной ты, моя родная, млеешь. А я иду с тобой по темной улице, и вдалеке мерцает тусклый свет. Мое ты сердце не жалеешь, тувиночка любимая моя. Свои ты чувства, но никак ко мне ты не посеешь. Моя тувиночка, тебя люблю я, только лишь тебя. И по Кызылу темному, по переулкам мая, с тобой пойдем гулять, моя тувиночка, опять. Твой каблучок пощады тишины не зная, все будет цокать по брусчатке, будет звонко так стучать. Идешь ты рядом, держишь мою руку, тувиночка красивая моя. А я иду, и внемлю я тому лишь стуку, что разбивает душу. Не пойму я, ты моя или не моя. Тувиночка родная, ты дитя природы. Тебя лепила степь, соленые озера, ветер высекал. Ты идеал, твои мне непонятны коды. Тебя лепил шаман, Христос, и Будда над тобой камлал. Прости меня, но если я тебя обидел, тувиночка моя любимая, прости. Не смог понять тебя я тебя не размагнитил. Моя тувиночка, блондиночка, забудь меня, не жди. Тувиночка, блондиночка, моя ты апельсиночка, так называл тебя я, только лишь тебя. Ты как последняя на Енисее льдиночка, что уплывает вдаль и от меня. Автор стихотворения Максим Федин. Текст читал Максим Федин. Смотрите мои другие стихотворения на моем YouTube-канале Гео Руснов.